Мы едем в Шерегеш сегодня. Какая прекрасная погода, морозная на улице. Как раз для катаний на бордах. Это Юля. Здравствуйте. Только наоборот надо. Вот так. Горнолыжники без лыж. Мы горнолыжники без лыж. Ой, сколько. Мы идем покупать в шкафчик еду. На первое время. На ночь. На ночь. Сегодня в 8 вечера выезжаем. Да, едем в автобусе. 8-9. Приезжаем в 4 утра. Вот. Мы не знаем, во сколько приезжаем. Ну, примерно в 4 утра. Может, раньше, может, позже. Ладно, у меня замерзла рука. Мы едем, мы собрались, взяли все вещи. Ой, у нас столько вещей, Потом едем за бордами. Возьмем борды и на автобус. До встречи. Мы приехали, у нас сноуборд стоит. Сейчас будем ждать автобус. Дотащили еле как на автобусе это все. Горем пополам. Я пер спереди вот эту сумочку. Да. Точнее сзади, а спереди вот эту еще. Классные борды у нас, короче. Сноуборд красный Максим, мы голубой. Вон они, даже маленько разные по росту как раз. Мы будем, я буду в красном с голубым сноубордом, Максим будет в синем с красным. Все круто. Да. Будем ждать народ. Сейчас мы ждем автобус. Мы сели. Да. Мы сейчас поедем. 8 часов ехать? 8 6 часов. Да, 8 У нас часов. 3 автобуса, больше 100 человек. Будет весело. И мы не умеем кататься. Пока. Класс. Увидимся в Шерегеш. Да, в Шерегешке будем из автобуса. Ну, Шерегеш. Смотрите, какая красота. Вот наш отель. Да, называется Малка. Малка. Сейчас мы, наверное, поедем на какой-нибудь большой. Да. Ну-ка, вон туда в закат. Ой, точнее, в восход. Carry the world upon your shoulders, for I'm not the only one. How could you look behind now when everything is done? Oh, you carry the world upon your shoulders. Мы идем. Да. Вот. Мы идем на подъемнике. Ну, вдвоем хотим. А тут эта штука не опускается? Может, на тот пойдем?
Или на этот только? Нет, давай на открытый. Открытый? Чтоб проходу. Ой, оно так трясет. А мы втроем же влезем? Или это? Что, втроем пойдем? Или как вдвоем? Какая разница? Хочешь вдвоем? Без разницы. Мне просто что-то страшно. Да ладно, то сиди нет. Ну пойдем. Пойдем. Съесть просто, да. О, Господи, а пускай. Снимай. О, Боже, как страшно. А мы едем. Вот. Максим, Ага, все. Двигается ракета. так красиво, но так страшно. Господи. Ну, проходим. Уши закладывай. Телефон берем, сядем. Бери ее на детском. На гору. Как она называется? Не помню. На большую, короче, гору. Попытались скатиться, но у нас не получилось. Мы У устали. меня не получилось, Андрей. У Юли не получилось. И у меня тоже не получилось. Еще страшно пока. Сейчас поедим. Купили себе отбивную. Я себе борщ взял. Уже сыграл его. Сейчас дожрем. Потом фотки будем фотать. С фотографом 4 часа. А сейчас время сколько? Ну сейчас не видят. Классно. Да, сейчас видно. Ладно, все. When I am Вот здесь мы живем с соседями. Наш четырехместный номер, здесь спим мы. Здесь пара с нами, которая живет. Здесь наш туалет веселый. Прекрасный душ. Сейчас пойдем за сноубордами. Все, все. Отлично. Ага. Теперь идем за сноубордами. Мой. Ну, а где мой? Я не знаю. Where is mine? The world is mine. Да. Это же он, да? Да.
там дальше я... Ну, покажем. Шерегеш Малка. Прекрасная. Но самый дешевый. Даже горы. Сейчас пойдем на подъемники. Пойдем. Летом здесь можно поплавать. Кто хочет, сейчас я буду плавать. Все, вот эти наши горы. Нужно перелезть вот через такой забор. И после этого ты только попадаешь на подъемники. Вот как Максим сноубордами разбрасывается. Хочешь бери, хочешь не бери. На. Идем на буги. You carry the world upon your shoulders, for I'm not the only one. How could you look behind now when everything is done? Oh, you carry the world upon your shoulders. Нормальных ботинках. Наконец-то Видите? мы в хороших ходячих сапогах. Да, ходить можно в этой обуви. А кто нельзя. Как ходят лыжники, я вообще не знаю. Они там с ума сходят. Сейчас уже все подъемники отключили, поэтому кататься смысла нет. Ну,
Мы решили прогуляться до магазина. И до магазина сувениров. Посмотреть, что там продается. Но, Дима, не болел. Сувенирчики, может, купим и чаек. И Сахар, и печеньки. У нас закончилось все, что можно. Не закончилась еда. Ну вот. О, снимаем. Мы нашли магазин. И идем до него. За чайком. Прошли километра 2, наверное. 3, может. Ну, 2, наверное, пошли. Вот мы и нашли магазин. Наконец-то. Наконец-то нашлись. Ох, как далеко мы уперли. Да. Ой, я пойду куплю чай. Ура! Нашли. Сколько он работает? До 10. Ну, тут обычный магазин. О, сколько жрачки. Воды бери, да? Бери. Наш поход окончен. Мы пришли в Малку нашу. Юль. Сэкономили 600 рублей. Да, такси 600 рублей. Все, мы спать, есть. Пиццу заказывать и спать. After all that we've been through, I think it's fair from me to you. Watch it burn as we soar away. Hey, hey. After all is said and done, and I know I am the one. I have waited here forever. But all I know is what I'm told. This feeling cannot be controlled. Watch the stars when I am gone. Have faith in Пришли в бар Папа Миша. Шерегеши, популярный бар. Наверное, в Смолке. Самый популярный здесь, он единственный практически. Есть еще бары, но они ниже по дороге. Короче, смотрите, какой здесь бар здесь. Такие сидушки, короче, как от этого. На машине, в общем, кожаные. Ну, как кожаные, как дермантинные, хотя может кожа даже. Нет, кожа, скорее всего, здесь прошита. Скорее всего, это не дермантин. Вот бар, как выглядит. Вон Юля фотается. Так, бар, вон там такая красивая картина есть. Вон мотоцикл стоит наверху. В туалете, наверное. Туалет, наверное. Ну и вид здесь, конечно, открывается неплохой. Такие нам порции притащили. Смотрите, какая картошка. Get high so I can get low. I'm Jack Sparrow when I smoke go any way that the wind blow. They know I got a